Демо-версия. Вы представьте сначала. Нигер, мазафака. Блять, аккуратнее зеркало, пожалуйста. Пожалуйста. Костя представился. Я вот так. Мягенько. А потом скину по. Потом скину по Асе. Нигер, мазафака, е. Го. 3-2-0. Давай, давай. 3-2-0. Ритм. 3-2-0. Только мы за такт начинаем, как бы, понял? Ты вступаешь. А вы начинаете? Не, вы Да, мы начинаете. начинаем за такта, а ты сразу. Да, я сразу даёшь. к вам, Понял? да. Смотри, я тебе, короче, махну. Ага. На 3/4. Я дирижирую. да? Йо. Нет, смотри. Так? Да. Так, музыкалки учился, нет? Нет, поехали. Смотри. Короче, как там на развилке, да, так, все. На развилке 3 дорог стоит терем-теремок. В этом тереме живет мама, папа, Жора, кот. Папа любит суп горячий, мама любит хер стоячий. Жора любит антилопу за ее большую жопу. Мочи кота, мочи ногой, мочи кота, мочи рукой, мочи кота, пока живой. Усы зимой, жопа как абажур, я на ком-то лежу, ни о чем не грущу, я на ком-то лежу, ни о чем не грущу. А ты сказала ландыши, ла-ла-ла ландыши, бля буду ландыши и лопухи. На реке качался буй, к нему подплыл какой-то дядя. Ты, дядя, с буем не балуй, а то дельфин откусит руку. Посередине реки Дон плывет резиновый баллон, а на баллоне царь Дадон сидит и штопает рубаху. Мочи кота, мочи ногой, мочи кота, мочи рукой, мочи кота, пока живой. Усы зимой, жопа как абажур, я на ком-то лежу, ни о чем не грущу, я на ком-то лежу, ни о чем не грущу. А ты сказала ландыши, ла-ла-ла ландыши, бля буду ландыши и лопухи. Три мушкетера смотрят. Щеку. Когда Таня ломает чай. Смотри, там искры. Алкоголь, потому что банки твои. Заебись, там искры. Не, ну уже на алкоголь.